сужу тему. Если брать вот американских студентов и российских, в чем отличие? What if we talk only about Russians, the differences between Russian students and American students? Я расскажу сейчас про мнение в России. So Russians think that's Популярное мнение, что Россия имеет большую театральную историю. That Russia has a long theatrical history of И the theater. поэтому актеры более глубоко проживают это. So our actors, they act more deeply emotional, they're more emotional. И есть мнение, что в Америке как будто бы и люди, и актеры сыграли, все, вышли, ничего не осталось. And I think I mentioned this before. I think Я уже об этом говорил. Russian actors Я думаю, что русские and актеры American black actors и американские черные share актеры, that same deep emotional life. они разделяют вот эту вот When I историю. see great American black actors working, Когда я вижу черные актеры американские, как они работают, oh my goodness. это меня поражает. White American actors, А белые актеры I think you're американцы, more accurate. они более осторожны, более точны. It's a little harder for us to access our emotional lives. Нам просто тяжелее найти эти эмоции внутри, Maybe тяжелые we're not as переживания deep внутри. as the Возможно, Russians. возможно, эти эмоции недостаточны из-за истории. Fortunately, there's lots of parts that we can play Очень хорошо, что есть роли, которые мы все-таки можем where you don't отыграть, have to be deep. Yes. где нужны роли более поверхностные. We still can get parts. И нас еще берут на And we работу. can still deepen ourselves И мы еще можем с этим работать, как-то as we work at our craft. Yeah. подготовиться, да, But к этому. I think you're right. I think generally, Я думаю, ты прав, да. В общем и целом, this has been my experience with по Russian крайней мере, actors. мне опыт об этом подсказывает, Interestingly, опыт в России. Like the Chinese, you're more shy sometimes. И то, что вас роднит с There's a- китайцами, вы there's a- более скромны. Both the men and the women. И причем и мужчины, и Women, I женщины. usually expect shyness. Женщины обычно But от men них как not будто so much. этого But ожидаешь, от мужчин как будто бы нет. There's a very soft shyness among some Russian men. Есть очень такая мягкая скромность у русских мужчин. But once they get past that, Но как только она заканчивается, вот эти приступы, there's сразу always that происходит. door we have to open. Есть какая-то дверь, как будто And надо that's been my открыть ее, once I и open the тогда door все to a это Russian исчезает. actor, oh my goodness, Да, как только открываешь русского актера, it's strong. Yeah. становится очень Да, сильным это актером. тоже говорят, что в России люди вот They say that people in Russia, they изначально закрыты, но вот если ты находишь эту дверку, все, ты closed, лучший but друг. once you find that door and open it, you become his best, в you Америке become his best friend. В Америке более такие френдли, открытые, In такие. America, everybody seems friendly, but We're a little shallow sometimes. но мы как будто пустые. Yeah. We learn how to be that way. Ну, может быть, это стереотип. Мы учимся, it's maybe a stereotype. But it's a stereotype that has some truth. Ну, в этом есть правда, даже в Yeah. стереотипе, в этом есть какая-то правда. We have a shorter history. У нас история короче. We have a strong middle class. У нас очень большой And that средний means класс. people growing up with no worries about food or То есть, по shelter. сути, люди растут, а они не we're переживают о gonna get крыше над jobs, головой, We're going to о go to работе, college. о еде. Мы можем пойти в колледж, и это все обеспечить. Still life problems, but Есть какие-то жизненные проблемы, но not life problems. это прям ничего жизни не угрожает, и все по сути есть. And when our parents tell us their stories, А когда родители нам they're usually pretty good too, yeah. рассказывают историю своей жизни, там тоже все хорошо. We have a lot of new Americans У нас есть новые американцы, очень from много other таких. countries. Это новые So we американцы, have a приезжие large из group других of стран. people that come from South and Central America. Очень многие люди едут Now, из Южной, из Центральной They have some Америки. interesting histories. У них тоже интересная And история so жизни. there's much deeper life in them. И это более интересное и более детальное описание жизни, And которое we have мне a lot of people рассказывают. coming from Asia, Очень много людей из Азии тоже and едут, Europe, and из Africa. Европы, из Африки. Those are interesting groups. Вот они уже So you're интересные right, it is a тоже. stereotype. То есть ты прав, это действительно It's a very стереотип. diverse culture now.
Вот, просто культура It такая, has что always очень been a много very людей diverse culture. разных. Now we're seeing it more. И теперь это более видно, что люди разные. There were things I recently were going, I can't believe that our country did these things. Я вот думал про историю I Америки, и started даже learning more history, я yes. начал вот учить историю, и даже в And- какой-то момент поймал and I себя was на мысли, telling a что не good могу friend поверить, что Америка who's a black так American, себя yeah? вела. And he goes, well, we've always Исходя done из these things, истории. Scott. И я был этим поражен, Yeah. я спросил So- своего друга, он сказал мне, что Америка всегда так Some of us поступала, have- плохо поступала have на been протяжении своей истории. Protected Понятно. from our history. Так что иногда And некоторые that ее means that специально не we изучают, haven't- чтобы... We don't have that deeper emotional life. И у нас просто из-за истории как раз нет вот этой вот эмоциональной жизни внутри, связанной с историческим опытом. Практическое применение. How can you Техники use Майснера. the technique practically Есть on stage? роль, So, let's say you have a соответственно, role. сначала я читаю, не учу I read the сценарий, script пробую играть. without remembering it and start to play the character. Yeah. Есть эмоциональная подготовка. There is an emotional preparation. Я могу Yeah. послушать музыку, Yeah. I can либо listen to the music, I can ну, dance, что-то whatever. Yeah, позаниматься yeah, немножко. yeah. И дальше обязательно нужно с партнером And then I had позаниматься. to work with a partner. Ну, вернуть реакции, да, ты To сидишь, see ну, the то есть, rea- как to это see the происходит? Сначала reaction, просто to говоришь, как open выглядит, to потом them. эмоции возвращаешь. To use that. Эти упражнения, как раз, как я понимаю, These это основные exercises, упражнения в These are технике the Майзнера. main exercises that I used in the Meissner technique. Those are the beginning exercises. Это самые начальные упражнения, That's the начальном foundation. уровне. Это база. But Meissner usually would teach for 2 years. Обычно the Майзнер group. преподавал So the 2 first года year с was каждой all группой. about the foundation. Первый год это как раз было заложить основу, The second year а второй is год, about, let's say, допустим, you're doing a scene with a girl, у тебя сценка с девушкой, and it's a romantic relationship. и вы в You're supposed to отношениях, be in love with this girl, то есть как бы нужно and показать she's любовь к in love ней, with you, и ей нужно показать любовь к and you тебе. meet her, И вот ты ее and the two of встречаешь, you look at each other, вы просто смотрите друг на друга, and she says, и она говорит, I don't have any feeling for you. что я к тебе ничего не And you испытываю. say, А ты well, говоришь, I don't have any feeling for you, right? а я говорю, что я к тебе тоже So- ничего не испытываю. If we just use that, Допустим, если просто использовать это, that's the truth. это как бы And правда, then, you know, да, we это learned that. правда. Meisner said, just follow your truthful impulses. И Майзнер говорил, So что now этому you're и doing the нужно scene. следовать. I love you. I love you too. И теперь вы просто говорите Wow. друг другу, что любите Right? друг It's so друга. great that we're together. I mean, it's like you're just talking. Yeah, I И mean, вы просто как будто you're really говорите. talking. You're really listening. Вы действительно You're слушаете being друг друга, truthful, вы and говорите there's говорите just- правду, There's no chemistry, as we say. но нет никаких химических реакций как будто бы. So now you have some work to do. И поэтому ты понимаешь, что Yeah. нужно поработать немного I с had этим. this problem with a girl У that I меня was вот, doing, making a movie with. я вот когда делал такую сценку с девушкой, у меня тоже такая проблема была. So I thought, oh, we have to find, Я we понимаю, have to что, create a history я понимаю, что нам нужно какую-то историю of this придумать, romance, историю наших отношений. right? I think that's, and it's interesting, we can trick our bodies И мы можем обмануть собственные тела, собственный мозг, by doing an improvisation импровизируя, например. that then becomes our history. И импровизируя, и эта импровизация затем мы запомним So и сделаем из нее нашу So I историю, said, она I станет said, нашей I историей. said, I want you to meet me for dinner at this restaurant. И я сказал ей, что давай-ка встретимся, пообедаем And when I вместе. got to the restaurant, А я прихожу в ресторан, I went up to the waiter, я подхожу к and I had официанту, a ring, и у меня было колечко. and I said, my girlfriend is coming, Я сказал, что моя девушка сейчас придет, and tonight I'm going to propose, и я хочу ей Marriage сделать to her. предложение. I'm going to ask her to marry me. And what I want you to do Я хочу, чтобы вы, is when I ask for the menu, чтобы когда я попросил меню, I want you to bring the ring out, я хочу, чтобы вы вынесли кольцо. and then I will propose to her. И я сделаю ей Right. предложение. Well, he got very excited, И официант был and очень he told взволнован. everybody in the restaurant, Он всем рассказал, what was gonna был happen. рад, да. even всем the other рассказал. people that were eating there. Даже людям, которые ели, были So the гостями. girl comes, Приходит девушка, and everyone in the restaurant
is И watching. Yeah. девушка приходит, и And все she начинают sits на нее down. смотреть, она садится, And she can kind of feel that there's this tension. и она Yeah? чувствует какое-то напряжение в воздухе. She doesn't know what's going to happen. Она не знает, что сейчас произойдет. And the waiter comes over and goes, Подходит официант, "Can I help you?" спрашивает, как я могу вам I помочь. said, "Yes, Я сказал, да, I'd like a menu." меню, пожалуйста, принесите. He goes, "I'll be right back." Он говорит, сейчас So he goes вернусь. off. Он And уходит. then all of the waiters come on at the same time. И Come in. все сразу официанты подходят к нашему столу. And on this pillow И на подушке is the ring. лежит And, кольцо. and they're carrying flowers that they И that they они bought. несут цветы, которые And they откуда-то march взяли. over to the table. Подходят они I get down on к my knee столу. Я I take встаю the на ring. колено, беру кольцо and I say, "Will you marry me?" и спрашиваю, ты выйдешь за меня? And she starts crying. Она начинает плакать, And she says, "Yes, и она говорит, I да, will." да, я выйду. Everyone in the restaurant stands up. Все в ресторане встают, start начинают clapping. аплодировать. It's like such an experience, Вот yeah. это опыт, да? And then we go, we get up and everyone Потом is, мы we're встаем, leaving, we're мы waving to уходим, everybody, всем машем. and they're all saying, "Have a happy life." And Они все нас поздравляют, говорят счастья молодоженам. when we started doing the scene again, И потом, когда мы In the начали movie. отыгрывать сценку, now we have this history. теперь у нас есть история, We правильно? actually have the experience У of нас me proposing marriage есть to her. У нас реально есть история, как я And ей it предложил выйти за completely меня. Она changed the way we согласилась, work и это together. изменило. Yeah. История изменила So то, как мы there are играем. some things that when you do need to work on a part, Иногда есть вещи, когда нужно that работать, Meisner над которыми нужно работать, has когда ты играешь. exercises У for Майзнера для and этого есть ways как of раз working. упражнения. And so that would be the second year of work that И we вот would do. как раз это и происходит во второй год обучения у Майзнера. Ну, тут есть зависимость от партнера. Например, если This way you второй depend партнер on не your- знает технику Майзнера, что делать? Say your partner doesn't know Как the происходит в Meisner Америке? Вот ты technique. пришел на What do you do? съемки, окей, ты знаешь технику Майзнера, партнер такой, что за Майзнер? How does it happen in America? Say you come into Как в the этом случае set, играть? you see your partner, you know the Meisner technique, but your partner doesn't. What do you do then? You don't do your best acting, right? You don't. You're В этом случае тогда просто не получится хорошо играть. you'll do the best you can. В этом случае лучше You use your выложиться по imagination. полной, использовать воображение. Sometimes, Иногда, if you have the right relationship with the director, когда у вас правильные отношения с you режиссером, can add. So, really wonderful Meisner actor. вот есть один I актер, worked on a film with. And, актер по майзнерской технике, который He had занимался a тоже. scene У него была сцена, where the person talking to him says something that makes him upset. где вот, у меня есть сцена, где And the другой other человек person ему was just говорит doing nothing что-то, for что him. его расстраивает, Yeah, it wasn't. и ему нужно So he отреагировать. said, he turned to the director. He said, Он "Excuse me, повернулся к режиссеру и сказал, извините, а can I have this other person be the person talking to me?" он сказал, можно мне другого человека вон того поставить вместо того, And it was кто someone сейчас that со мной разговаривает. Was also Meisner actor. А там стоял также актер, который So по той же the технике director Майзнера was smart. He занимался. goes, "Sure." Режиссер, он был умный, So now she он moved согласился. Now, Другой человек подходит, all they need is him. им beginning нужна to сцена, cry. как он That's плачет. the that's the shot. Это right? нужно заснять лицо крупным планом. And so she sat there and she started talking about his family, Она садится напротив него и начинает говорить which про had nothing семью. to do with the scene. Про какую семью это ничего общего But с оценкой не she имело, knew him. но тем не менее And he started listening to her, он начал ее слушать, and he started crying. и он начал плакать. Now, when you watch the movie, И теперь, если посмотреть you hear фильм, someone say something, там кто-то что-то And he starts говорит, crying. и он начинает плакать, and you go, "Oh my God, that was such a great moment." Yeah. и вы понимаете, что момент So, хороший. if you have the right relationship with director, you can. Так что в любом случае, если хорошие You can do the things you отношения need с to get режиссером, то better можно performance. что-то всегда придумать. Как это происходит, вот именно инструкция? Вот ты снимаешься в кино, получаешь роль, понимаешь примерный текст. So how does it happen usually on set? So you get the role, you get the script. Заходите в кадр, и вы сначала говорите You go on set, упражнения, and you и start- потом только реплики, или как? And you start doing the exercises before the actual rehearsal of the scene. So what exactly do you do? Let's say Допустим,
that you're playing a Russian man. Допустим, ты играешь русского мужчину, который живет в Москве. And he wears a cap. Он носит кепку. And he studies acting. И он тоже хочет быть актером, изучает актерское мастерство. Его зовут Дима. And you read the script. И ты читаешь сценарий. You go, this is me. И говоришь, о, это я. Everything in this script I understand. То есть я понимаю все про этого персонажа, все в этом сюжете. Они просто описали мою жизнь, как будто бы. Well, then all you need to do is learn the lines. Получается, все, что тебе нужно сделать, это выучить текст. You don't have to do anything else. И все. And then just relax and потом просто расслабиться. Put your attention on the other person and talk and listen and listen and talk. И просто говорить со своим партнером, использовать своего партнера. So that's always a possibility. Есть такая возможность всегда. Start there. Так с этого и начни. This is my life. Просто почитай сюжет и скажи, вау, это же моя жизнь. Мне даже делать ничего не нужно. If there's a part that you don't understand, если какая-то часть, которую ты не понимаешь, если go, то, возможно, ее стоит отметить. I'm gonna have to do some work on this. И ты понимаешь, что тебе нужно над какой-то частью работать, ты ее отметишь. If the language is different than how you talk, если реплики его, язык, каким он говорит, отличается от того, как ты говоришь, например, нужны, значит, вокальные упражнения. Майзнер said that the three things an actor needs to train. Майзнер говорил, что актеру нужно 3 вещи тренировать. Their body, how they move. Это тело, как они двигаются, their voice, голос, как говорят, and their inner life. И внутренние мироощущения жизни. I'm training you about your inner life. И Майзнер говорил, что я тренирую ваш внутренний мир. You also need to find great teachers for your voice and your body. Есть и другие вещи. Нужно и для голоса найти учителя, и для тела. We must not forget that. Об этом тоже не стоит забывать. While you're training, you're also learning about тренируешься, ты также узнаешь, как двигаться, как себя выражать с помощью телесного языка. You're doing voice training, и голос тоже ты тренируешь, ставишь его, разные акценты учишь, как говорить. Working with difficult text, со сложными текстами работаешь и оживляешь эти слова, чтобы они сухо не звучали. Если ты этого не делал, и есть сюжет, который ты читаешь, свои реплики, и слишком сложные слова, или твоя роль требует какого-то другого движения, которое ты обычно не делаешь. Я как-то играл роль, где у главного героя якобы был Паркинсон, как бы. И мне нужно было учиться, как вот так вот. Мне нужно было учиться вот так трясти рукой, чтобы это было правдоподобно. И это потребовало некоторого времени. Я же не могу появиться сразу и учиться этому на месте. Поэтому я где-то месяц этим занимался. У меня была роль, где я должен был играть на фортепиано. Так что я купил маленькое электропианино и начал изучать простые вещи, базовые даже. Это приходится делать, подготавливаться к роли, этого не избежать. Но, возможно, есть то, над чем нужно работать с партнером, если для фильма. Ровно так же, как я и делал в той истории с кольцом. Допустим, ты читаешь и просто выделяешь вещи, над которыми нужно поработать, прежде чем идти сниматься. Проблема большинства фильмов, особенно если ты театральный актер, привык работать в театре, ну, такое бывает, но часто в Америке, что нет репетиции совсем, что тебе просто звонят и говорят, что завтра съемки, и нужно поехать. И в какой-то момент ты звонишь, а будет какая-то репетиция, может, будет, прежде чем съемки начнутся. И тебе говорят, что нет, этого не будет, и что они тебя хотят просто, чтобы ты снялся. А на следующий день ты просто идешь в 6 утра. Ты спрашиваешь, какие сценки-то мне нужно делать. А тебе говорят, сцена 6 и 8, и все.
Да. Ты спрашиваешь, стоит ли мне выучить текста? Да, нужно выучить текст. So you show up. So you show up, you've learned, so that night you've been learning your lines, right? И всю ночь ты учишь строчки, приезжаешь туда, тебе говорят, куда встать. We'll call you when we need you. Мы сейчас тебя позовем, когда будем снимать. Зовут тебя. Ты подходишь. Тебе говорят, мы делаем сценку номер 6, садись туда. Ты говоришь, ладно. А уже камеры все на месте. И это безумие. Ты говоришь, я же не успел подготовиться толком. И они говорят, мотор. Вот сейчас вот я как будто на подкасте, и как будто это сцена. Мы сейчас говорим, и допустим, мне говорят, все снято, и мы передвигаемся и снимаем другую сцену. И потом опять мы снимаем другую. Да, всего лишь один раз сняли. Допустим, всем понравилось. А потом я смотрю фильм и вижу, что, боже, это же я же ужасно сыграл. Нужно просто проявлять больше инициативы и делать это с умом. Возможно, стоит в этот момент сказать, что ты хочешь поговорить с режиссером. В больших фильмах, серьезных, мы очень небольшая часть всего процесса. Когда мы уже на экране, мы как будто бы весь фильм. Но ведь продакшн, там очень много всего происходит. У режиссера очень много дел, о котором ему нужно волноваться. И, допустим, ты подходишь к директору и спрашиваешь его, я хотел бы вот это сделать или это, а на тебя смотрят как на дурачка. Говорят, что просто делай то, что написано, и все. То, что ты, когда тебя выбрали, тогда делал, вот и сейчас сделай. Сейчас времени нет. Нужно сейчас, когда ты снимаешься, понимать, что ты не самая важная фигура в процессе. И нам нужно это самим понять. Отвечать на вопрос? Да. Ну вот если по технике играть, это надо до того, как ты занял позицию и включили камеру, делаешь репетиции. Либо начинается, у нас есть диалог с тобой, включили камеры, но мы сначала говорим, возвращаем друг другу реакции, что вот ты задумчивый. И после этого в какой-то момент говорим речь. Или как вот происходит? Playing the actual roles. How do we do that? If you've been training, допустим, если ты тренировался, действительно занимался этим, это теперь привычка у тебя выработалась. Выработалась привычка обращать сразу внимание на партнера. Именно этим и нужно заниматься. Это важно. Я сейчас сижу перед тобой. Это уже у меня, как будто я делаю это по привычке, как будто бы. Если этой привычки еще нет, то нужно напоминать об этом себе, что нужно обращать внимание на партнера. И если привычка действительно выработалась, значит, так оно и будет происходить. Вот у меня сейчас есть кофе. Я не буду притворяться, я просто выпью вот так. И теперь мы снова говорим о том, что ты мой сын, и ты уходишь из дома. Или я тебе скажу, что не стоит встречаться с дочерью с моей. Возможно, и эти две сцены мы с тобой хорошо бы сыграли. Возможно, какие-то решения мы приняли в итоге. Например, откуда мы. Какие эмоции мы хотим жить в сцену.
Майзнер говорил, что нужно приходить подготовленным всегда. Например, хороший у меня день был до этого или плохой. Я некоторые простые решения в голове принимаю перед сценой. Если я хорошо общаюсь с режиссером, можно с ним об этом поговорить. Допустим, у меня был плохой день, директор говорит... Да, или директор говорит, что... А сцена закончится, например, плохо, что где я буду расстроен. Так что я, допустим, в начале я буду счастлив, когда сцена начинается, но я буду очень расстроен, когда она закончится. Это долгий путь, и мне нужно настроиться в начале сцены, что у меня хороший день был, а в конце я уже готов себя убить. Режиссер говорит, да, ну логично, да. И я ему скажу, что мне нужно 2 минуты подготовиться. Режиссер дает добро, я ухожу, сажусь, мы потом начинаем уже делать. Потом начинается сцена. И иногда это просто дело техники, по сути. Помнишь, как вот я сейчас выпил кофе? Допустим, у нас второй тейк, делаем второй раз, снимаем. Режиссер говорит, Скотт, перед тем, как ты скажешь свою реплику, выпей кофе, да, вот так. Иногда это какие-то детали, которые нужно вживить. Какие можно дать самые базовые лайфхаки актерам по технике Мейснера, чтобы они улучшили свою игру вот перед сценой, чтобы они подготовились? What basic life hacks can you give, according to the Meissner technique, can you give to the actors that only start their way as professional actors? Life hacks. You are perfect for the role. Ты идеально подходишь для роли. Все, что тебе нужно делать, это mindset, это уверенность просто. Надо себе доверять. Импульсу доверять. Некоторые техники, они как будто говорят тебе, что нужно много вещей сразу одновременно делать. Иногда, может, так и стоит делать, но не всегда. Просто есть роль Димы, а я и есть Дима. И нужно этому доверять, что эта роль полностью моя. И я сижу и... Допустим, ты должен быть моим... Ты играешь роль моего сына, но я не чувствую ничего такого. Но надо этому и доверять. Возможно, именно по этому пути и стоит пойти. Вот лайфхак хороший. Для съемок в фильме. Ну, возможно, и в театре тоже подойдет, но особенно кино. Зрители уже знают сюжет, историю знают. Что они знают уже, что ты мой сын, и что ты уходишь из дома. И я говорю, пожалуйста, не сегодня уходи. И теперь ты смотришь на меня. У тебя никаких чувств нет. Но есть какая-то улыбка у тебя на лице появилась. И ты думаешь, я уже теперь не знаю, что делать. Сижу и так глупо улыбаюсь. А в это время зрители смотрят и думают, и думают, он так много всего чувствует, но при этом у него эта улыбка, это так интересно, непонятно, что с ним происходит. И они уже что-то чувствуют, воображение у них разыгровается. Чем больше ты расслабляешься, Дима, чем больше ты можешь сосредоточиться на своем поведении. Если ты будешь что-то пытаться сильно очень сделать, это будет видно. Особенно, когда снимают фильм, меньше всегда лучше, чем больше. Когда мы говорим о съемках фильмов, нужно просто слушать, как я говорю. Я вот был вместе с режиссером в классе, который преподавал, он смотрел. Я делал упражнение с одной женщиной. Я сказал, знаешь, сказала ей, что она недовольна тобой.
Вот так вот я сделал вот так глазами. Режиссер мне сказал, что это был отличный кадр. Если бы я это снимал и подвинул бы камеру к лицу, это та реакция, которая режиссеру была нужна. А она мне говорит, что я же ничего не сделала. Режиссер сказал, нет, сделала. Глаза двинулись. Взгляд. Она говорила, я не специально. Ну да, это так просто произошло. Тебе что-то сказали, и последовала реакция. Это была интересная реакция. Она смотрела на девушку как-то по-другому. Я даже не могу объяснить, как. Возможно, это мое воображение все, конечно. Но это было что-то типа, кто-то смотрит на человека, и он думает, что он этим человеком недоволен, тобой недоволен. И это было все видно просто из этого. Когда такой кадр, когда лицо близко, это все такие вещи, это все, что нужно режиссеру обычно. Расскажи про съемки. Это частая история, когда есть коуч на съемках, который тебя направляет и помогает тебе сыграть роль. Happen very often, then there is a coach on the actual movie set that helps them. Потому что в России нет такого. We don't have that in Russia. Или он готовит просто тебя к роли. Or he just prepares you for the role, and he's not actually present on the movie set. Each production is different. Разные компании по-разному функционируют. Я никогда такого не видел, чтобы именно преподаватель был на съемках. Меня нанимали такие в некоторых фильмах, но небольших. Например, если там есть дети, когда есть дети, то нужен действительно такой человек, преподаватель, мастерства, который за ними еще и следит. They're starting to have what they call intimacy coaches. Это специально обученные So let's say you're doing a love scene with someone. Допустим, есть сцена, любовная сцена, есть на съемках человек, который убедится, что ты и партнер, intimate physical love scene. Что будет очень такая близкая сцена, очень страстная. Но при этом, чтобы с эмоциональной точки зрения все было безопасно. It's a great improvement. Это хороший подход. So we're talking. Допустим, мы просто говорим. About it, and we're saying, okay, so this is what we're going to touch. This is what we're. I mean. И все начинают объяснять, что где, что кто будет трогать в сцене. Иногда это может быть просто вопрос техники, но мы пытаемся все-таки снять любовную сцену и пытаемся убедиться еще в том, что с обеими актерами все будет хорошо и что они травмы после сцены не получат. Специальный человек присутствует, и это хорошо. Да, такой человек может присутствовать. Но даже перед фильмом нет. Разумеется, от режиссера зависит. Иногда может режиссер так сказать. Но это уже его личный выбор. И предпоследний вопрос. Вот в Америке русских показывают очень сухими такими. So in America, like the characters that are meant to be Russians in films, безэмоциональных. With no emotions, they're very. Как ты считаешь, это правда? Ну, даже до сих пор сейчас показывают вот таких вот русских, хотя немножко меняется. Какие для тебя русские? Can you please tell us what do you think about Russians? What are Russians for you? Well, we've stereotyped a lot of people in our movies. Это все дело в стереотипах на самом деле. И фильмы снимаются тоже, там очень много стереотипов. И много русских из-за этого пострадало, действительно, из-за стереотипов. Такая история просто была у нас. Much of that history, Russians have been the bad guys. И большую часть времени
в истории русские были обычно как будто плохими. Так что это как будто то, что использовалось всегда. Если нужен плохой парень, то мы возьмем, как будто пусть он будет русским. Это далеко от истины. Я в России очень много раз был. А в Америке люди понимают, что это далеко от реальности? The audience in America understand that this is far from reality, that the Russians are all bad guys. Do they understand that? Most Americans do. Большей частью, да. I mean, we've stereotyped lots of different countries. Мы очень много стереотипов используем, говоря о разных людях, о разных странах. We've made such progress in the last few years. Просто за последние годы был очень большой прогресс у нас. Black Americans were stereotyped for years in the movies. Например, черные американцы подвергались тоже таким стереотипам очень долгое время, как и испанцы. Asians were stereotyped. И азиаты тоже. So it's not just Russians that have. Тут дело не в одних только русских. And of course we know these are all stereotypes. Разумеется, мы понимаем, что это просто стереотип. And as we've gotten to know each other. Но только когда мы знакомимся друг с другом, знакомимся ближе, с другими культурами. Допустим, у меня есть сосед, который испанец, на той же улице живет, что и я. Или азиат. Я вижу их каждый день. Мы разговариваем с ними. Они хорошие люди. И мы хорошие соседи все. Допустим, русский живет тоже через дорогу. И теперь это реальный жизненный опыт. Опыт вместе с этими людьми. Этот опыт не только из фильмов происходит. Большая часть людей в Америке, они понимают все. Мы, по крайней мере, мы все не страна, откуда еще, даже если ты помнишь из истории, американцы приплыли на остров на самом деле, то есть тоже, по сути, не совсем коренные американцы, так что мы все понимаем. Мы все приходим из разных мест, из разных культур, и мы все просто варимся, по сути, в одном котле, можно сказать. И нам просто нужно понять, что... We know that there are some bad Russians. Мы понимаем, что есть русские, конечно, и плохие, есть хорошие. And there's just people that are trying to have a life, yeah. И есть просто люди, которые хотят своей жизнью жить, вот и все. А как бы ты описал, кто такой русский актер? Who is a Russian actor? How would you describe a Russian actor? Какой он? What's he like? What is he like? Well, Russian women? Russian actor. Russian actor. Well, Russian woman actor. Yeah. Допустим, женская актриса. If they're a little older, допустим, она постарше. Look out. Если она постарше, то берегись. Because, потому что... Oh my God. Что, боже мой. They can be fierce. Они могут быть очень жесткими. And they're going to fix the problem. И они тоже могут решать проблемы. They are going to get everybody. It's strong, yeah. Это сильная женщина, она может все сделать. Younger Russian women, допустим, actors, если женщина помоложе, актриса русская, so passionate, более страстная, yeah. They can be very romantic too. Они могут быть очень романтичными. When they fall in love, they really fall. Когда влюбляются, когда они влюбляются, они действительно влюбляются. Это видно, это прекрасная вещь. Russian men, а русские мужчины, they avoid their emotions for a while. Они избегают своих собственных эмоций некоторое время. Yeah. И они очень много говорят, чтобы эти эмоции закрыть. Они много-много говорят. Пытаются как-то говорить и показывая свои эмоции, пытаются уйти от разговора таким образом. Но иногда у них в какой-то момент ничего не получается. И тогда они открываются. Интересно, что что это, по сути, разрушает стереотип о русских. Стереотип состоит в том, что русские как будто бы очень жестокие. Но я этого не видел.
Китайцы, например, они дерутся постоянно, они очень злые. Мне приходилось разнимать очень многих китайцев. И женщин тоже китайских мне приходилось разнимать. Но русские мужчины... Никогда такого не было, я такого не видел. И это меня немного удивило, потому что стереотипы, я же с ними вырос, что русские мужчины, когда конфликт, они будут решать его только с помощью жестокости, а я этого не видел. Они просто идут в другом направлении, по крайней мере, так мне опыт мой подсказывает. Я близок к тому, каков твой опыт был уже с русскими, твой собственный. Ну, драк не было. Oh God, I was just thinking of an Arnold Schwarzenegger story, because that. Как раз думал об истории Арнольда Шварценеггера. Сейчас я расскажу вам. Это интересно There's a довольно. great filmmaker, you don't know him. His name is Arthur Seidelman. Есть отличный режиссер, который снимает фильмы. И он научился снимать фильмы просто потому, что сидел и смотрел, как преподает Майзнер. Первый фильм Арнольда Шварценеггера был снят этим режиссером. И вот теперь подумайте. Первый опыт с режиссером. Арнольд Шварценеггер был с режиссером, который видел, как преподает Майзнер. И это помогло ему понять, что нужно именно делать, что нужно слушать, что нужно говорить. И, возможно, можно сказать, что успешная карьера Арнольда Шварценеггера — это все благодаря, чуть-чуть благодаря именно технике Майзнера. И финальное. Вот скажи мне, американец, в чем сила? What would you find strength and power in, but more generally? Not you personally. You're asking me. Так, то есть ты спрашиваешь, what gives me power? Что дает мне силу? Not really. What would give everybody power? Everybody, I think so. Somebody says in love, somebody says in truth. Or in money. Or in money, yeah. Global power. Или смысл. It's simple. Все просто. It's heart. Сердце, душа, то, что внутри. I don't care how I feel about you. Мне все равно, какие чувства я по отношению к тебе испытываю. Если я откроюсь тебе, то все, у нас все получится, мы все решим. Неважно, какая проблема, мы все решим. Мы не можем убить кого-то, навредить кому-то, если мы им открыты. И мы не можем от них отвернуться, если мы открыты. We can't solve serious problems. Мы не можем, и мы серьезные проблемы не способны решить, если мы закрыты, а не открыты, наоборот. Every time I'm having a problem with my wife, каждый раз, когда я ссорюсь с женой, или у меня какие-то претензии к ней, my son or my daughter, или к сыну или дочери, friends, к друзьям, if I just open my heart, если я просто открываюсь им, not always easy, иногда это непросто. But we'll find a way. Но мы всегда приходим к какому-то решению. We'll find a way. Всегда приходим. So I think that's what we need to. Пожалуй, это именно то, что нужно. Sometimes I just don't want to do that. Иногда я просто не хочу этого делать, открываться. I'm having so much fun being angry. Иногда мне просто очень нравится быть злым. Having this strong или thing, yeah. Именно быть злым мне нравится. Я не хочу просто от этого отступать. Меня кто-то обидел. И мне нравится вот это чувство, как будто я жертва. Но, по сути, мне нужно открыться, я понимаю это. Как раз Майзнер именно этому учит. Открываться. Когда мы играем.
И мы берем этот навык и используем его также в жизни. So now you start opening your heart when you're with other people. Так что и теперь ты начинаешь открываться, когда ты с другими людьми. Это помогает тебе решать проблемы. А они учатся этому от тебя. И начинают уже открываться тоже. И таким образом мы, может, очень много проблем можем решить. Возможно, это и есть реальная революция, способ изменить весь мир. И начинается оно прямо здесь. Great. Yeah.